Да? Да. Сергей Рафаилович, буквально вчера вы уже озвучили тему, проблему, я бы сказала, что за год ничего не сделано. Как обстоят дела, какая ситуация, какие... Ну, печально обстоят дела, откровенно скажу, потому что самые образованные люди в нашей стране, не могут договориться. Это Министерство образования, Национальная академия наук, они являются главными пользователями, самое большое количество, порядка там 9,5 тысячи квадратных метров, тысячи квадратных метров чуть больше принадлежит городу. Общее понимание со стороны Министерства образования есть таково, что Национальная академия наук должна передать это в Министерство образования и науки, а Министерство образования и науки предлагает отдать это городу, учитывая, что это городская территория, центр города, памятник архитектуры, и город мог бы не нарушая есть, архитектурные традиции, э, восстановить это здание, используя для э, своих целей. Э, мне приемлема такая позиция Министерства образования, но э, Национальная Академия Наук требует возмещения 6 тысяч квадратных метров. Ну, в связи с этим э, я дал поручение э, всем, службам для того, чтобы комплексно подойти тогда к этому вопросу и посмотреть, какие здания, сооружения находятся на территории Одессы, принадлежащие Национальной Академии НУ. В каком они состоянии, как они используются, используются ли по назначению, отведена ли земля. И для того, чтобы в комплексе решить этот вопрос, и тогда, может быть, эти аппетиты немножко уменьшатся и найдем какое-то взаимопонимание. Но еще раз говорю, что это недопустимые вещи, потому что, вы знаете, здесь было много воды при тушении пожара. Фундаменты надо обследовать. Специалисты говорят, что здание находится в техногенно опасной ситуации. И Помимо того, что перекрыто движение, это создает неудобства. Но самое страшное это риски для жителей нашего города. Поэтому мы с Геннадием Леонидовичем Трухановым обсуждали вчера этот вопрос. Он тоже дал поручение своим службам для того, чтобы действительно комплексно подойти к изучению этого вопроса и найти оптимальную форму, предложить формулу решения задачи академика. Seriously. вот спасибо спасибо